Она как скрипка на моем плече, и я ее, подобно скрипачу, к себе рукою прижимаю, и волосы струятся по плечу, как музыка немая. Она как скрипка на моем плече. Что знает скрипка о высоком пении? Что я о ней, что пламя о свече? И сам Господь, что знает о творении? Ведь высший дар себя не узнает, а красота превыше дарований. Она себя являет без стараний и одарять собой не устает. Она как скрипка на моем плече, и очень сложен смысл ее гармонии, но внятен всем, и каждого томит, и для нее никто не посторонний. И, отрешась от распри и забот, мы слушаем в минуту просветления то долгое и медленное пение, и узнаем в нем высшее значение, которое себя не узнает.